Минулого разу Хор Севастополя опинився під загрозою вильоту. Однак глядачі в залі проголосували за них та залишили хлопців у проєкті. За останні літ п'ять. Я боявся так перший раз. Після стресу, який хлопці пережили під час номінації, наставниця Ірина Білик вирішила їх трохи підбадьорити, тому презентувала пісню у жартівливій формі. Зараз буде маленький експеримент. Мені цікаво, як вони відреагують на те, що я їм пропоную. но это поможет им, когда они будут исполнять э, песню. Песня женская. Мне очень хотелось бы, чтобы вы прочувствовали хоть немножко женское состояние женскую душу, потому что э, у вас все намного в жизни проще, скажу вам честно. Я попрошу девочки внесите пожалуйста сюда еще 14 пар обуви а, как Хотя бы эти ребята, смогли ощутить, что такое непростая женская доля. Ну что, задача такая, у всех дефиле. Я не представляю, как вообще женщины ходят в них с утра до вечера. Это нереально тяжело. Бедные женки. Мне понравилось, что они играют в мою игру и они меня слушаются. Ну что, ребята, первый экзамен вы сдали на отлично. Мне очень понравилась наша встреча. Могу сказать только, что завтра вы должны собраться, потому что день серьезный. Ну что, мальчики, до встречи, до завтра. До свидания, Ирина Николаевна. Хлопці и полосилылась, але настал час взяться за работу. Я думаю для того, чтобы вы не теряли напряжение, вы всю песню пропоете на носочках. Да, чтобы вы не расслаблялись, поднялись все бытенько, немножко, немножко. Постараемся спеть нежно, красиво, так чтобы мне не пришлось вас исправлять. Задача у нас, в общем-то, не удивить людей, а, наверное, спеть очень душевно, угу. чтобы нам поверили, чтобы нас прочувствовали. О, я расстроилась. Зачем мы ходили на тренинг? Вам было очень неудобно, но вы же веселились. Вот вам сейчас очень грустно. Песня-то грустная, но вы должны сейчас перебороть себя и немножко постараться удержать вот этот вот аромат встречи с любимым человеком. Я думаю, что им не нужно петь женские песни, как поют это женщины, потому что это будет смешно и неправдоподобно. Я думаю, что мужчины должны петь любую песню по-мужски и со своим взглядом на ситуацию. Я только хочу, чтобы это было наиболее открыто душевно. И есть такое слово сексуально. Да, я не побоюсь этого слова. Я хочу, чтобы эти песни в мужском исполнении для многих телезрительниц прозвучали сексуально. Я думаю, что сегодня было хорошее занятие. Спасибо. <звы> А, а можно я? <связывая> так ничего! <не честно. связывая> а, ну вы даёте. Вам лишь бы, лишь, бы, лишь бы обниматься. Хор Ирины Билек. Севастополь. Diga. Любовь совсем короткой будет вкус Я не устану любить и ждать тебя И если что-то не так, прости меня, прости Позволь несколько шагов пройти Пройти, не поднимая хор хорине білик! І ось вони скупі чоловічі сльози. Хор дивовижно дивовижно себе сьогодні представив. Я вимагаю ще раз ваших оплесків. Денис. Рэп, який ты читав, це ж не пісня, але Пугачёвую. Це кто написал цей текст? Я, я написал. А <гум> один написал, але спевает інший. У вас всегда так роли распределяются между собой? Ну мы так думали, что лучше отдать голос Жене, потому что он рэпер, а я написал текст. Мы вместе сработали Жене. Ты задоволена всем, что зараз хлопцы сделали? Ну поскольку мы договорились, что эту песню они подарят мне, потому что есть вариант, что мы можем и выпасть, я хотела, чтобы на память они спели для меня. Хлопцы, вы эту песню просвящуете да, и рыни били? Да, да, да. Одностайное решение коллективу. Михаил, ответственно петь песни Аллы Пугачевой? Трудно мужским хором спеть женскую песню. Ну такой какой-то неожиданный, слишком неожиданный, непредсказуемый ход. Для того, чтобы проникнуть в женское, так сказать, нутро, ребята мерили зачем-то каблуки. Да, нормально звучит. Оказывается, для того, чтобы понять женщину, нужно одеть... Девочки, вы оденьте мужские ботинки, вы поймете нас, мужиков? Если бы вы были у нас на репетиции, вы бы слышали, что я сказала, что ходить на каблуках – это очень просто, а душа женская – это совсем другое. Понимаете? Нина Матвиенко. Зачепили, достали, як котик хвостику, моє серце. Прекрасно. Як... Спасибо. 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 Я, може, трошки грубо скажу, чуть серце не репнуло, тому що прекрасно, прекрасно два стилі поєдналося, а ця... Чоловіча така соліда, ніжність. вони теж ніжні бувають. І вони хочуть своїй принцесі, чи своїй Мадонні, чи своїй королеві. Вони кожен раз з нею прощаються. І сьогодні це відчувалося. Я не можу більше говорити. Я просто розцвіла. А те соло, Той хвостик дійсно показав ту грань краю, що можна ще чуть і можна впасти, а якщо зупиниться, то ще можна щось. Ще щось можна врятувати. Це той край, де можна не впасти, а полетіти. Анатолій. Ці севастопольські морячки мені сплутали всі карти, тому що от я подивився, думаю, боже, що це вони взяли таку пісню? Та романтична пісня. Які ж вони романтики? У мене склався такий вже образ, якийсь усталений, спокусник, Як я вас там Boy's називав? Ага. Ловеласи. Та. З біликами очах. А нам ну, не надо вішати от, клеймо. Це ваша нас... назва. Але раз Я розумів, що для цієї пісні цю пісню треба брати вокалом. От, а думаю, а куди ж вони свої ловелаські здібності засунуть? І вони можуть бути романтиками, виявляється, і можуть прийняти. І не бояться експериментувати навіть з такими легендами, як Алла Борисівна. Ось такий прогрес наших севастопольців від ефіру до ефіру. Оцінки наших суддів. Анатолій Ярема. Десять. Десять балі. Матвієнко. Десять. Десять балів. Михаил Турецкий. 8 баллов. 8 баллов. Севастополь и Билык. С песней Али Пугачевой. Браво. Дякуем вам.